Hare Krishna. Hare Krishna Guru Maharaj, you in the group. Om Magyana Timarandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane. Namaste Sarasati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Desha Tarine Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhu Bhai Evacha Patitanam Bhavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We're reading the Nectar of Devotion and we're on the southern section. The Nectar of Devotion is divided into four sections. There's the east, west, north and south. We're on the southern section, which is the second section. The southern. South, okay. Мы читаем 27 главу «Нектара преданности» и читаем вся книга. All the book is divided into four sections. Yes. И вся книга разделена на четыре части, да? Северная, южная, восточная и западная. Так вот, мы сейчас на южной части. And we're on chapter 27. Which is describing the southern section. First of all, is describing different types of ecstasy which are experienced by devotees. И южная часть, скажем так, она описывает различные признаки экстаза, которые испытывают преданные. So we heard first of all about vibhav, which are ecstasies which are stimulated by devotion to Krishna. И мы читали о вибаве, которая стимулируется преданностью Кришне. We heard about all of Krishna's qualities which cause awakening of ecstatic love for him. И мы слушали о качествах Кришны, которые пробуждают экстатическую любовь к нему. So now we're on to chapter 27, which is describing anubhav. Which it means, anu means following ecstasy, which symptoms which follow from the ecstasy. А теперь мы читаем 27 главу, которая описывает анубаву, то есть ану это симптомы, которые проявляются впоследствии экстаза. And these are described by different things like dancing and rolling on the ground and singing and crying loudly. И практически анубава проявляется как танец, катание по земле, очень громкое пение, подтягивание, громкий крик. Okay, so now we're going to hear about yawning, which is another one of the symptoms, sign of anubava. И теперь мы будем читать о зевоте, которая также является признаком анубавы. Okay, go ahead. Зевота. Говорится, что лепестки лотоса раскрываются под лучами восходящей полной луны. Точно так же, когда Кришна появляется перед Радхарани, ее подобное лотосу лицо расширялось в зевке. All right, so... In relation to these different symptoms, Rupa Goswami gives some evidence from scriptures describing how this is,
how these symptoms manifest in different devotees. И в доказательство этого признака Рупа Госвами приводит цитаты из священных писаний, показывая нам то, как эти признаки проявлялись у различных преданных. So this symptom of yawning begins with an example. It said, like when the full moon rises, the lotus petals expand. И первый пример здесь говорит, в первом примере говорится о том, что лепестки лотоса раскрываются под лучами восходящей полной луны. And this is compared to when Krishna would appear before Radharani, because Radharani's face is compared to the lotus flower. И этот пример сравнивается с Кришной, когда он появляется перед Радхарани, поскольку ее лицо, оно подобно цветку лотоса. And when Krishna would appear before her, then her face, she would yawn, and it would cause the expanding of her face. You know, when we yawn, then we stretch our muscles in our face. So when Radharani would yawn, she would expand her lotus face. И таким образом, когда Кришна появлялся перед Радхарани, ее подобное лотосу лицо расширялось в зевке. То есть, когда мы зеваем, наши мышцы раскрываются таким образом, что лицо расширяется. So this is the example given in relation to yawning. И такой пример дается в описании признака зевоты. All right, the next one. Go ahead. Следующий признак – тяжелое дыхание. Что касается тяжелого дыхания, то говорится, что Лалита, одна из гопи, подобна птице Чатаки, которая пьет только воду, льющуюся из туч, не притрагиваясь ни к какой другой. В этих словах Кришна уподобляет темные тучи, а Лалиту – птице Чатаки, которая ищет только общество Кришны. У этой метафоры есть продолжение. Подобно тому, как сильный ветер разгоняет огромные облака, тяжелое дыхание из ноздрей Лалиты лишило ее общества Кришны, который исчез к тому времени, когда она пришла в себя. All right, so this is another symptom of anubhava is when somebody breathes heavily. Еще один признак анубхавы – это тяжелое дыхание. So this example of a devotee breathing heavily is given in relation to Lalita, who is one of the main gopis, who is a very dear friend of Radharani. И здесь в связи с этим приводится пример Лалиты, которая является одной из близких подруг Радхарани. So it said Lalita is compared to a very special bird called a Chataki bird. И здесь Лалита сравнивается с птицей Чатаки. So the nature of this Chataki bird is it will only take the water which falls from, it's coming from the rain cloud, and it's not touched by anything else. И природа этой птицы Чатаки заключается в том, что она пьет воду, льющуюся только из туч, не притрагиваясь ни к какой другой воде. So you could imagine sometimes there's no rain for many days, even months. You may have to go without water for a long time. И вы можете себе представить, если нету дождя в течение многих дней и даже месяцев, то есть негде взять воды достаточно продолжительное время. So in this reference from the scriptures is comparing Krishna to the dark rain cloud, and Lalita is she's compared to the Chakati bird. То есть в этой цитате из священных писаний Кришну сравнивают с темной тучей, а Лалиту с птицей Чатаки. Because Lalita only wants the company of Krishna. Потому что Лалита ищет только общество Кришны. And this is a metaphor, of course, and seeing Krishna is like the rain cloud and Lalita is like the Chakati bird. So it's a metaphor.
И то, что Кришна подобен темной туче, а Лалита как птица чаток, это своеобразная метафора. So we see when there may be a big cloud, but if there's a very strong wind, so that would get rid of the cloud and blow the cloud away. И у этой метафоры есть продолжение. То есть, когда дует сильный ветер, он разгоняет облака. And so, in the same way, Lalita's heavy breathing caused her to miss Krishna, who disappeared. He disappeared by the time she recovered. И подобным образом тяжелое дыхание Лолиты лишило ее общества Кришны, который исчез к тому времени, когда она пришла в себя. Because Lolita's breathing heavily, so she was breathing heavily, and she was in that ecstasy, or that she was experiencing the anubhava. So that time Krishna just disappeared. И в то время, когда Лолита была в экстазе, да, то есть она переживала опыт анубавы, в это время Кришна исчез. And when Lolita came back to external consciousness, you know, from her ecstasy, then she saw Krishna is gone. И когда она пришла в сознание, вышла из состояния экстаза, Кришна уже исчез. Okay, go ahead, next one. Следующий признак – это пренебрежение присутствием других людей. Пренебрежение присутствием других людей проявили жены браманов, совершавших жертвоприношение во Вриндаване. Они побросали свои дома, как только услышали, что Кришна находится где-то поблизости. Они покинули дома, не спросив позволения у своих ученых мужей, которые принялись обсуждать это между собой. Привязанность этих женщин к Кришне, заставившая их забыть обо всем, покинуть свои дома, поистине поразительна. Таково могущество Кришны. Любой, кто привяжется к Кришне, сможет вырваться из оков рождения и смерти, которые можно сравнить с запертыми домами, покинутыми женами браманов. Okay, so this next symptom of anubhava comes when people neglect, they don't care about the presence of others, they neglect the presence of others. И пренебрежение присутствием других людей – это еще один признак анубавы. And the example is given about the wives of the Yagni, the wives of the Brahmanas are called the Yagni Patnis. The Yagni Patnis, the Brahmanas were doing the Yagya, and the Brahmanas' wives, they were actually great devotees of Krishna. И здесь приводится пример Ягьяпатни, жен браманов, которые совершали жертвоприношение. И их жены называются Ягьяпатни, и они были великими преданными Господа Кришны. So these brahmanas' wives, the brahmanas, first of all, they were doing the yagya at Vrindavan, and Krishna had come there with the cowherd boys. You know the story? Krishna had come there with the cowherd boys and he didn't have any breakfast, and they went to beg food from the brahmanas, and the brahmanas ignored them. И вы знаете эту историю, когда браманы совершали жертвоприношение во Вриндаване, а Кришна появился там вместе со своими друзьями-пастушками, и они очень проголодались и попросили пищи у браманов. Но браманы их проигнорировали. So the brahmanas just ignored them. And then they came back and told Krishna, then Krishna told them, go to the brahmana's wives. And when they went to the brahmana's wives immediately brought all the food and they came running to see Krishna and Balaram. И когда мальчики-пастушки были проигнорированы, они вернулись к Кришне, и Кришне сказали ему об этом. Тогда Кришна сказал, идите тогда к женам браманов. И мальчики, отправившись к женам браманов, получили все, что хотели. Они, жены браманов, начали собирать всю пищу, которая у них только была, и немедленно побежали, чтобы увидеть то место, где находились Кришна и Баларама, чтобы увидеть их. The wives of the Brahmanas had heard about Krishna and Balaram.
They'd heard about their childhood pastimes and how Krishna had killed demons. So they were very eager, very anxious to see Krishna and Balaram. И жены браманов очень много слышали о Кришне и Балараме, слышали о том, как они сразили многих демонов, слышали об их детских играх, и поэтому они горели сильным желанием увидеть их. So they heard that Krishna, the cowherd boys had come there and asked them, they said Krishna and Balaram are here and we're hungry and we didn't have any breakfast. So the brahmana's wives immediately collected all their food and they came running to see Krishna and Balaram. И когда к женам браманов пришли мальчики-пастушки и сказали, что они голодны, то жены браманов немедленно начали собирать всю пищу, которая у них была, и побежали навстречу Кришне и Баларам. And so these wives of the brahmanas, their husbands were very learned brahmanas, but they didn't care. They just left home to go to Krishna and Balaram. И их мужья были очень учеными браманами, однако их жены-то не заботились, они, побросав все, побежали к Кришне и Баларами. So when the husbands saw their wives going like that, going to Krishna and Balaram, then they began to talk to themselves, the different husbands of the wives. They said, wow, how wonderful that they have so much attraction for Lord Krishna. И когда их мужья увидели, что сделали их жены, браманы стали говорить сами себе, как поразительно, они настолько привязаны к Кришне. And we're supposed to be their husbands, but they've left us without even caring about us. И несмотря, что мы их мужья, они оставили нас без всякой задней мысли, они даже не обратили на нас никакого внимания. So the brahmanas, they understood that this was the influence of Krishna. И браманы поняли, что это влияние Кришны. And anybody who becomes attracted to Krishna, then they get freed from the bondage of birth and death. И любой, кто привлекается к Кришне, освобождается от оков рождения и смерти. Being locked up in our home, that's like the bondage of birth and death. И оков рождения и смерти можно сравнить с запертыми домами. But the wives of the brahmanas, they didn't care about their homes. They only wanted to go to Krishna. They didn't worry about their home, oh my husband. They didn't think like that. They thought, Krishna, I'm going to Krishna. И жены браманов абсолютно не волновали их дома или их мужья, браманы. А как только они услышали о Кришне, они тут же побежали к нему. And their husbands are appreciating that, oh, how wonderful that they're so attracted to Krishna. И их мужья оценили это, они подумали, как замечательно, они так привязаны к Кришне. Husbands would be thinking, my wife doesn't care for me, she cares only for Krishna. Они думали, моя жена не заботясь обо мне, а заботится только о Кришне. So that's a sign of Anubhava. Это признак Анубавы. Go ahead. В подъявале приводятся слова преданных. Мы не будем обращать внимания на посторонних. Пусть они сколько угодно смеются над нами, мы все равно не будем обращать на них внимания. Мы просто будем наслаждаться трансцендентной расой пения Хари Кришны, катаясь по земле и танцуя в экстазе. Так мы будем вечно наслаждаться трансцендентным блаженством. Okay, so then the next reference about not caring about the company of others, it's just something said by a devotee. И другая ссылка, которая приводится в связи с этим признаком, это слова преданных. So the devotee says, we are not going to worry about other people.
И преданный говорит, мы не будем обращать внимания на посторонних. Even if the other people criticize us, we're not going to worry about them. И если они даже будут критиковать нас, это нас не волнует. We're just going to chant Hare Krishna and enjoy the nectar of the holy name. Мы будем просто воспевать Харе Кришну и наслаждаться нектаром святого имени. And we may roll on the ground and we may dance in ecstasy. We're not going to worry about these other people. И мы можем кататься по земле или танцевать в экстазе, мы не будем, нас не будут трогать другие люди, нас не будет это волновать. We're going to enjoy transcendental bliss and chanting the holy name and doing our devotional service. Мы будем наслаждаться трансцендентным блаженством, воспевать святое имя и заниматься преданным служением. Next verse. Следующий признак слюноотделения. Для иллюстрации этого признака экстатической любви приводит пример Нарады Муни. Говорят, что когда Нарада Муни пел мантру Харе Кришна, он иногда застывал на некоторое время в оцепенении, и слюна струйкой текла из его рта. All right, so the next example of anubhava comes when there is drooling or some saliva is coming from the mouth. И слюноотделение — это следующий еще один признак экстатической любви. So the example is given that sometimes when Narada Muni chants, when he's chanting the holy name, then he will sometimes become stunned for a while. И приводится пример Нарады Муни, когда он пел Харе Кришна, иногда он застывал на некоторое время в оцепенении. And when he's chanting Hare Krishna, sometimes, at that time, sometimes he may become stunned, and then sometimes the saliva may come from his mouth. И в это время иногда слюна струйкой текла из его рта. So, which is a symptom of ecstasy, anubhava. Это симптом экстаза, анубхава. Go ahead. Следующий признак – бешеный хохот. Когда преданный хохочет очень громко, как сумасшедший, он делает это из-за необычайного возбуждения, вызванного экстатической любовью, которая переполняет его сердце. Такой смех – проявление особого состояния сердца, которое на специальном языке называют аттахаса. Когда преданный впадает в это состояние, его любовь выражается через губы. Раскаты смеха, следующие один за другим, уподобляют цветам, падающим с лианы преданности, которая растет в сердце преданного. В читании Чаритамриты преданное служение Господу также уподобляется лиане, тянущейся к лотосным стопам Кришны на Галоке Вриндаван. All right, so the next symptom of anubhava is when a person may laugh loudly, like a mad person. И следующий признак анубхавы – это бешеный хохот. Как когда человек смеется очень громко, как сумасшедший. And a devotee may do this sometimes due to ecstatic love in his heart. Иногда преданный может делать это из-за того, что его сердце наполнено экстатической любовью. So the laughing like a mad person is due to the condition of the heart. Таким образом, смех, как у сумасшедшего, происходит из-за особого состояния сердца. And there's a technical name for that condition of the heart. It's called atahasa. И техническое название этого состояния сердца называют атахаса. So when a devotee becomes affected like this, in this way, His love for Krishna is expressed through his lips. И когда преданный впадает в это состояние, его любовь к Кришне выражается через губы. And from his lips the laughing sound comes out. And it's compared, the laughing is compared to flowers falling from the creeper of devotion. И через губы преданного вырываются раскаты смеха, которые уподобляют цветам, падающим с лианы преданности.
We know that bhakti, there's the seed of devotion is planted in the heart, the bij, and that seed grows into a creeper, a bhakti lata, a creeper of devotion. И мы знаем, что семя преданности садится в сердце, и затем вырастает в лиану преданности. And that creeper grows and grows, and it goes right out the universe, and it takes shelter at the lotus feet of Lord Krishna. И эта лиана все растет и растет, она выходит за пределы вселенной и тянется к лотосным стопам Кришны. And there will be flowers also appearing on the creeper. И на этой лиане появляются цветы. So these flowers are this laughing is compared to the flowers which fall from that creeper of devotion. И таким образом такой смех сравнивается с этими цветами, которые падают с лианы преданности. The example was given, just like the spiritual master plants the seed of devotion in the heart, and that creeper has to be, the seed has to be watered carefully in order for it to grow. И приводится такой пример, что духовный учитель садит семя преданности в сердце, и это семечко, оно должно поливаться для того, чтобы оно выросло. And the watering process for the creeper to grow is hearing and chanting regularly. И процесс полива этой лианы заключается в регулярном воспевании и чтении. And the creeper grows and grows. It goes all through, right through the coverings of the universe, and takes shelter at the lotus feet of Lord Krishna. И эта лиана растет и растет, и она проходит сквозь все оболочки Вселенной и достигает лотосных стоп Кришны. And that those lotus feet of Lord Krishna, they're situated in Goloka Vrindavan. А лотосные стопы Кришны, они находятся на Голоке Вриндаване. Go ahead. Следующий признак экстатической любви — это покачивание головы. Одна из гопи говорила своей подруге: «Похоже, что Господь Кришна, враг демона Акхи, выпустил из своего рта смерч, который сейчас раскачивает твою голову, а затем примется за других лотосаокхи гопи». So the next symptom of anubhav is the wheeling or going, the moving round of the head. И еще один признак экстатической любви — это покачивание головы. So one gopi is telling to her friend, and she's telling her friend that Lord Krishna, who is the enemy of the demon Aga, that he has released from his mouth a whirlwind. И здесь приводится пример как того, как одна гопи говорила своей подруге: «Похоже, что Господь Кришна, враг демона Агхи, выпустил из своего рта смерч». So the word Aga actually means sin. So Lord Krishna is the enemy of all sin. И слово Агха обозначает грех. Таким образом, Кришна — это враг всех грехов. So Lord Krishna has released this whirlwind from his mouth, and that whirlwind which is coming from his mouth is acting on the head of the gopi. И таким образом, когда Кришна выпустил из своего рта смерч, этот смерч раскачивает голову гопи. And it's not just acting on the head of one gopi, but it's going to the heads of all the other lotus-eyed gopis. И делает это не только с одной гопи, он этот смерч переходит на головы и других гопи. Yeah, if there's a whirlwind, then our head will be moving around. So Lord Krishna, from his mouth, he's released a whirlwind. И когда идет смерть, действительно, наша голова начинает раскачиваться. И таким образом здесь говорится о том, что Кришна выпускает этот смерч, который раскачивает голову гопи. All right. And now we have, this is the last symptom of anubhava,
and it's called belching. И последний признак анубавы — это отрыжка. Иногда отрыжка тоже может быть признаком экстатической любви к Кришне. Доказательством тому являются слова Пурнамаси, обращенные к одной из плачущих на перстнице Радхарани. «Доченька, пусть тебя не пугает отрыжка Радхарани. Я знаю средство, которое избавит ее от этого. Не плачь так громко. Ее отрыжка вызвана не несварением желудка. Это признак экстатической любви к Кришне. Не волнуйся, я сделаю все, чтобы она сейчас же избавилась от нее». Эти слова Пурнамаси доказывают, что экстатическая любовь к Кришне иногда может приводить к отрыжке. Yeah, did you read the whole thing? I'll read until the end. Иногда дрожь во всем теле или кровотечение из какой-то ее части также могут быть реакцией на экстатическую любовь к Кришне. Но эти симптомы встречаются крайне редко, и потому Шрила Рупа Госвами не обсуждает их подробно. Finish. All right. So the symptom of belching, you know, generally, if someone eats a good meal, after eating a good meal, then they may belch. Because, you know, you've eaten a lot, so it's difficult to digest. So sometimes the belching is a sign of indigestion. И таким образом, если человек съедает очень много, отрыжка означает, что ему сложно переварить всю эту пищу. So, in some parts of the world, even they may say that belching is a sign of good manners, that you've enjoyed the meal, that you've had a good meal, you've filled your belly. И в некоторых частях земного шара отрыжка считается очень хорошим. Скажем так, признаком этикета, поскольку это означает, что вы наполнили свой живот и вы наелись, вы довольны. But here, belching is described to be a symptom of ecstatic love for Krishna. Но здесь отрыжка описана как признак экстатической любви к Кришне. And we're hearing about Purnamasi. Purnamasi is the elderly lady who lives in Vrindavan. And she often gives advice to the different gopis. И здесь приводится пример Пурнамаси. Это пожилая женщина, которая живет во Вриндаване и дает во Вриндаване и дает советы разным гопи. So Purnamasi was speaking to one of the young gopis who was a friend of Radharani, because she's worried about Radharani. И Пурнамаси, здесь приводится пример того, как Пурнамаси разговаривает с молодой гопи, подружкой Радхарани, которая переживает за нее. All the gopis are servants of Radharani, and they love Radharani more than their own life. И все гопи являются служанками Радхарани, и они любят ее больше, чем свою собственную жизнь. So when Radharani was belching, the other gopi was very worried. He said, but Purnamasi said to her, "Oh, my daughter, my dear daughter, don't worry about Radharani belching. Don't worry about it." Поэтому, когда Радхарани производит отрыжку, другие гопи начинают по этому поводу переживать. Но Пурнамаси говорит, доченька, пусть тебя не пугает отрыжка Радхарани. Purnamasi said, "I'm going to give her something to cure this, to stop." To help her to cure this belching. Я дам ей средство, которое избавит ее от этой отрыжки. And Purnamasi says to the gopi, "Don't cry so loudly." И Пурнамаси говорит гопи, не плачь так громко. And Purnamasi says, "This Radharani's belching is not due to indigestion, but it's due to her ecstatic love for Krishna." И она продолжает. Отрыжка Радхарани вызвана не несварением желудка, это признак ее экстатической любви к Кришне. So I'm going to cure this belching. Don't worry, you don't have to worry. I'm going to cure it for her. И я исцелю ее от этого, не переживайте. So Purnamasi is telling us that sometimes a devotee in their ecstatic love for Krishna
it will be shown by belching. Таким образом, слова Пурнамаси доказывают, что экстатическая любовь к Кришне иногда может приводить к отрыжке. So sometimes there'll be other symptoms of anubhava, and it may be things like trembling of the body or a hemorrhaging of some part of the body. Также могут быть еще иные признаки экстатической любви, как, например, иногда начинается дрожь во всем теле или кровотечение из какой-то его части. So, but these symptoms, it's very rare that this happens. Но эти симптомы, они встречаются крайне редко. So Rupa Goswami didn't discuss any more on this point. Поэтому Рупа Госвами не рассказывает о них подробно. Okay, we're going to go on then to chapter 28 to hear about existential ecstatic love. И теперь мы переходим к 28 главе, которая называется «Экзистенциальная экстатическая любовь». So this is another different kind of bhava. Это еще один вид бхавы. Go ahead. Когда любовь к Кришне при непосредственном общении с Ним или даже на некотором расстоянии от Него оказывает постоянное сильное воздействие на преданного, такое состояние называют экзистенциальной экстатической любовью. Признаки проявления экзистенциальной экстатической любви бывают трех видов – влажные, обожженные и иссушенные. Alright. So a devotee is intensely affected by love for Krishna. И это значит, что преданный на состояние преданного очень сильно воздействует любовь к Кришне. And the devotee he enjoys a direct relationship with Krishna, or he may be even a little apart from him. И этот преданный наслаждается непосредственным общением с Кришной, либо он может даже находиться на нем, от него на некотором расстоянии. So this is called existential ecstatic love. И это состояние называют экзистенциальной экстатической любовью. And the symptoms from this kind of love come in three different sections. И признаки такого рода любви бывают трех видов. So the three headings. First there's moist, and then burnt, and then dried up. Влажные, обожженные и сушеные. Go ahead. Влажная экзистенциальная экстатическая любовь, пробуждаемая Кришной, бывает двух видов – прямая и косвенная. Радхарани делала гирлянду из цветов кунда, но, услышав звук флейты Кришны, тотчас прекратила свою работу. Это пример прямой, влажной, экзистенциальной, экстатической любви. Косвенная, влажная, экзистенциальная, экстатическая любовь описывается так. Для матери Ишоды Кришна, которого по-другому называют Пурушоттамой, то же, что туча для птицы Чатаки. Когда Кришну увезли в Мадхуру, мать Ишоды, охваченная тревогой и гневом, стала обрушивать проклятие на голову царя Мадхуры. All right, so we're hearing first of all about moist ecstatic love. И здесь мы слушаем, здесь мы прочитали о влажной экстатической любви. So moist existential ecstatic love is also divided into two sections. There's direct and indirect. И влажная экзистенциальная экстатическая любовь бывает двух видов – прямая и косвенная. So the first example is about Radharani, who is making a garland of kunda flowers. И здесь приводится пример Радхарани, которая делала гирлянду из цветов кунда. But while she was doing that, she heard Krishna playing the flute. So when Krishna played, when she heard the sound of Krishna's flute, she immediately stopped her work. И в то время, как она делала гирлянду, она услышала звук флейты Кришны и, услышав его, тотчас прекратила свою работу. So this is an example of direct, moistened, existential, ecstatic love.
И это пример прямой, влажной, экзистенциальной, экстатической любви. And now, then we have the example of the indirect, moistened, existential, ecstatic love. А косвенная, влажная, экзистенциальная, экстатическая любовь описывается так. And it's described that Lord Krishna is also called Purushottama. Господа Кришну также называют Пурушоттамой. And to the eyes of Mother Yashoda, Krishna is just like the cloud is to the eyes of the Chataki bird. И для матери Ишоды Кришна то же самое, что туча для птицы Чатаки. You know, the Chataki bird, we said, it only drinks the water from the rain cloud. Как мы уже говорили, птица Чатаки, она пьет воду только льющуюся из тучи. So Chataki bird's always anxious, always ready, and going to get some drops from the rain cloud. Поэтому птица Чатаки, она всегда жаждет дождя, чтобы уловить эти капли из облаков, проливающих воду. So when Krishna was sent, when Krishna came to Mathura, Mother Yashoda became very angry and anxious, and she was criticizing the king of Mathura. И когда Кришну увезли в Матху, когда Кришна уехал в Матхуру, матушка Ишода, охваченная тревогой и гневом, стала критиковать. She was blaming the king of Mathura for taking Krishna away from her. Она проклинала царя Матхуры за то, что тот забрал у нее Кришну. So this is an example of Mother Yashoda's existential ecstatic love. И это пример матушки Ишоды, которая находилась в экзистенциальной экстатической любви. But it's in the indirect and it's moist. И этот вид любви, он был косвенный, и этот вид любви был влажный. So then the next section deals with the burnt heading, burnt existential ecstatic love. И следующий вид — это обожженная экзистенциальная экстатическая любовь. Обожженная экзистенциальная экстатическая любовь бывает трех видов. Вот один из примеров ее проявления. Однажды мать Ишода увидела во сне огромную демоницу Путану, лежавшую во дворе ее дома. Ее мгновенно охватило желание отыскать Кришну. All right, so burnt existential ecstatic love is also divided into three. Итак, обожженная экзистенциальная экстатическая любовь также делится на три вида. So we have one example. И здесь приводится один пример. And it describes about Mother Yashoda. She was dreaming that the big demon Putana was laying in the courtyard of her house. И здесь говорится о том, что матушка Ишода во сне увидела демоницу Путану, лежавшую во дворе ее дома. And so while she was dreaming like that, she became very anxious to find out Krishna. Where is Krishna? И когда она увидела этот сон, ее мгновенно охватило желание отыскать Кришну. So of course Путана, she came like a beautiful woman to the house of Mother Yashoda, and she dressed herself like a gopi, and everyone thought she's a nice gopi, and they let her pick up baby Krishna. Но Путана, она появилась в доме матушки Ишоды в образе прекрасной гопи, и поэтому каждый, кто ее видел, он спокойно пропускал ее. И она таким образом ей легко позволили взять на руки младенца Кришну. And when she tried to give her breast to Krishna, then Krishna bit her and took out her life air, and at that time Putana screamed and she ran out of the house, and she revealed her actual form as a Rakshasi, and she had a huge form, it was many miles long. И когда Путана попыталась дать Кришне свою грудь, он ударил ее и
высосала из нее ее жизненную силу, и в этот момент Путана закричала, сильно закричала и выбежала во двор, и упав, она приобрела и свою истинную форму, проявила свою истинную форму Ракшаси, тело которой было много миль в длину. So when the demon ran out of the house screaming and then fell on the ground showing her big form as a Rakshasi, Mother Yashoda was very worried. Where is Krishna? И когда демоница в форме большой Ракшаси выбежала из ее дома и упала, то матушка Яшода очень забеспокоилась о том, где же Кришна. So she, Mother Yashoda, found Krishna. He was crawling on her body, on her chest. И матушка Яшода обнаружила Кришну ползающим по груди демоницы. So Mother Yashoda had a dream about this, and she was dreaming that Putana was there again, and she was worried, where is Krishna? И таким образом матушке Яшоде приснился этот сон о том, что Путана снова появилась, и она обеспокоилась, а где же Кришна? So we said there were three different kinds of existential ecstatic love. The third kind is called dried up. Итак, мы говорили о том, что экзистенциальная экстатическая любовь бывает трех видов, и третий вид – это иссушенная. So when there's some ecstatic love or ecstatic symptoms in the body of a non-devotee, then these are called dried up symptoms of ecstatic love. И когда признаки экстаза проявляются у непреданных, их называют иссушенными симптомами экстатической любви. Non-devotees are actually materialistic. И непреданные на самом деле являются материалистами. But sometimes they come in contact with pure devotees, and then they sometimes, due to contact with pure devotees, they show some symptoms of ecstasy. Но иногда они могут общаться с чистыми преданными, и находясь в этом общении, они иногда могут проявлять некоторые признаки экстаза. So, devotee scholars, they recognize these symptoms. И следующие преданные, они распознают эти признаки. And they call this dried up symptom. И они называют их иссушенными признаками. Go ahead. Известно 8 признаков экстасенциальной экстатической любви. Оцепенение, испарина, вставшие дыбом волосы на теле, дрожь в голосе, трепет, изменение цвета кожи, слезы и опустошенность. All right, so there's described that there are 8 different symptoms of existential ecstatic love. Итак, здесь говорится о том, что существует 8 признаков экзистенциальной экстатической любви. First one is becoming stunned, and then perspiring, and then standing of hairs on the body. И первое из них это оцепенение, затем идет испарина и вставшие дыбом волосы на теле. Then faltering of the voice, a trembling of the body, and the changing of bodily colors. Дрожь в голосе, трепет в теле, изменение цвета кожи. And then shedding of tears and devastation. That's 8 different symptoms of love, ecstatic love. Слезы и опустошенность. Все это 8 признаков экстатической любви. So Rupa Goswami gives a scientific explanation of these symptoms. И Рупа Госвами дает научное объяснение всем этим 8 признакам. Go ahead. Когда жизненная сила приходит в соприкосновение с землей, человек застывает в оцепенении. Когда эта же сила соприкасается с водой, у него льются слезы. Когда эта сила приходит в соприкосновение с огнем, преданного прошибает пот. Когда она соприкасается с небом, эфиром, преданный ощущает опустошенность. А когда она приходит в соприкосновение с воздухом, тело охватывает трепет, в голосе появляется дрожь, и волосы на теле встают дыбом. Иногда эти симптомы проявляются внутренне, иногда внешне.
Чистый преданный всегда ощущает в себе эти признаки экстаза, но из страха перед посторонними, как правило, не проявляет их внешне. I read it till the end. Mm-hmm. All right. So Rupa Goswami explains that first of all, says that the vital force of life, when the vital force of life, meaning the vital, the life air in the body comes in contact with the earth, then one is stunned. И Рупа Госвами говорит, когда жизненная сила приходит в соприкосновение с землей, человек застывает в оцепенении. And when that same force, that force, the life air within the body, when it comes in contact with water, then there is shedding of tears. Когда эта же самая сила, то есть жизненный воздух в теле соприкасается с водой, у него, у человека льются слезы. But if the living force comes in contact with fire, then there's perspiration. Но когда жизненная сила соприкасается с огнем, тогда человека прошибает пот. And when that force comes in contact with the sky, then there is complete devastation. А когда она соприкасается с небом, то человек ощущает полную опустошенность. And when that force comes in contact with the air, there will be trembling, falling of the voice, and standing of the hairs on the body. А когда эта жизненная сила приходит в соприкосновение с воздухом, то тело охватывает трепет, в голосе появляется дрожь, а волосы на теле встают дыбом. So these are the eight different symptoms of existential ecstatic love. Таковы восемь признаков экзистенциальной экстатической любви. We should understand these symptoms are sometimes shown internally and sometimes externally. И мы должны понимать, что иногда эти симптомы проявляются внутренне, иногда внешне. But a pure devotee, he will always feel these different symptoms within himself. Но чистый преданный всегда ощущает в себе эти признаки экстаза. But he will not make a show of these symptoms in front of other people. Но он не проявляет эти признаки внешне перед посторонними людьми. He will keep them within himself. Он держит их в себе. So in this way, he's concerned about outsiders, of people who are not very good devotees or who are new to Krishna consciousness. If they see a devotee behave like that, then it could be very confusing for a new devotee. Таким образом, чистый преданный, он заботится о тех, кто находится рядом, и таким образом он не ведет себя так перед посторонними или перед теми, кто только что пришел в сознание Кришны, дабы не ввести их в смятение, в заблуждение. So the pure devotees are very cautious about ever making they never want to make a show of these symptoms. Поэтому чистый преданный всегда очень внимательно относится к тому, чтобы не проявлять эти симптомы перед другими людьми. But sometimes you get people who are cheaters and they pretend to show this ecstasy. Но иногда встречаются люди, обманщики, и они притворяются, что они испытывают эти что у них проявляются эти симптомы экстатической любви. So devotees are very careful about confronting this kind of thing. If they see these displays, then devotees will be very cautious. И поэтому преданные очень осторожно относятся к проявлениям такого рода вещей. Но когда они видят эти признаки, они очень devotees are very cautious, yeah? They are very fond of this. No, they're not fond of it. Not fond. То есть они очень внимательно относятся к таким проявлениям. Sometimes a devotee may feel these kind of symptoms, but they feel it to be a disturbance to their devotional service.
И если и проявляется, кто-то проявляет такие признаки, то они больше ощущаются как беспокойство для других людей. Just like there was one devotee, and he was doing service, he was fanning Lord Krishna. И был такой преданный, у него было служение махивать опахалом Господа Кришну. So he was holding the fan and he was using peacock fan to fan Lord Krishna, but he began to feel ecstasy, and because of the ecstasy he was becoming stunned. И этот преданный у него был в руках веер из перьев павлина, и он омахивал им Кришну. Но в какой-то момент он впал в экстаз, и из-за этого впал в оцепенение. But when he became stunned, he couldn't do his service anymore. Но когда он оцепенел, он больше не мог выполнять свое служение. So devotee is more concerned to do service and to experience ecstasy. Поэтому преданных больше заботит выполнение служения и чем испытывание экстаза. So devotee doesn't like ecstasy. He likes devotional service. Поэтому преданные не очень любят экстаз, им нравится преданное служение. Okay. So, are there any questions? А есть ли какие-то вопросы? Ювати, это же ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна Гуру Махараджа, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны. Все слава Шриле Прабхупаде. Часто мы видим, что страдание не очищает человека, а напротив, он становится озлобленным, завистливым, проклинает Бога, судьбу. Какой смысл в таком страдании и для чего оно дается человеку? Спасибо. Харе Кришна Гуру Махараджа, dear devotees, please accept my humble obeisances, all glories to Шриле Прабхупаде. Often we can see that suffering does not purify a person, but on the contrary, a person becomes very angry and envious, curses God and fate. What is the meaning of such suffering and why it is given to a person? Well, people suffer is because of their sinful reactions, because they did sins in the past, and they're given reactions. И люди страдают из-за тех грехов, которые они совершили в прошлом, они получают реакции за них. And we have sins from not only this life, but from previous lives also. И наши грехи это последствия за грехи не только в этой жизни, но и за грехи прошлых жизней. And we suffer not only for our own reactions, but also because of different things like family which we're born in. We may have some karma, or the country which we're born in. There's some karma. И мы можем страдать не только из-за наших собственных греховных поступков, но и из-за реакции, которые приходят в нашу семью, последствия греховных реакций, которые приходят в нашей семье из-за того, из-за кармы нашей семьи, из-за кармы той страны, в которой мы родились. Right. So, because of ignorance, we perform sinful activities. И из-за невежества мы совершаем греховные действия. And when we perform sinful activities, then they bring reactions which causes suffering. И когда мы совершаем греховные поступки, они приводят к реакциям, которые становятся причиной страданий. So you ask, what is the purpose of the suffering? И вы спрашиваете, что является целью страданий? The purpose of the suffering is to teach us that we should not act in sinful ways. И смысл страданий заключается в том, чтобы научить нас, чтобы мы не действовали греховно. When we act sinfully, just like if you go against the state laws, you act against the state laws, you get punished. Например, если вы будете действовать вопреки государственным законам, вас накажут. So when we act against the laws of the Supreme Lord, then we are also punished.
И поэтому, когда мы действуем вопреки законам Верховного Господа, нас также ждет наказание. Do you understand? Понятно ли это, Наташа? Да, понятно, только я хотела уточнить. Иногда бывает, что люди как будто не делают каких-то выводов из своих, ну, из своих неприятностей, а наоборот, как бы они еще больше погружаются в греховную деятельность, озлобляются как-то, становятся более жестокими. Харе Кришна. Как это понять? But sometimes people, they did not make conclusions on their reactions, and they became even more angry and even more envious. So how to understand this? Why is it so? Well, it's because of ignorance. Это происходит из-за невежества. People need to be educated. Людям нужно образование. Of course, as you say, some people, they never understand. Even though people try to educate them, they don't hear, they don't accept. They just become more bitter. Но некоторые люди, как вы уже сказали, не смогут этого понять, даже если им дать образование. Они больше будут испытывать горечи, нам все больше и больше. So the result of their bitterness is, you know, that's their, due to their own stupidity, their own ignorance. They don't want to be educated, they don't want to learn what is the proper behavior. И их страдания, их разочарование будет приходить в результате их невежества из-за того, что они не хотят получать образование, из-за того, что они не хотят получать знания. So these people will enter gradually into the lower species of life, and they will remain there for a long time. И на самом деле эти люди перейдут в более низкие формы существования и будут оставаться в них достаточно долгое время. Because they could not accept the words. They could not accept knowledge, real knowledge, when they heard it. Потому что они не смогли услышать слова, не смогли принять знания, не смогли применить их. So it's not that not everyone can benefit from suffering, but you know, they have the desire just simply to do, they're so adamant, they're so insistent to do sinful things, so they're given the body where they can do these sinful activities. И таким образом, если человеку нравится совершать эти греховные поступки, ему дается соответствующее тело, где он сможет этим заниматься. People are very attached sometimes to sinful activities, so they're put into the animal body, so that in the animal body they can continue to do their sinful activities. И люди иногда очень привязаны к греховной деятельности, поэтому им дается тело животного, где они смогут продолжать этой греховной деятельностью заниматься. Okay. Next question. Yes. Следующий вопрос, ваш Матаджи, пожалуйста. Well, thank you so much, Guru Maharaj. I have the question of the same topic. Часто мы слышим, что в России тяжелая карма, потому что здесь плохие материальные условия, нет социальной защищенности, постоянные политические потрясения и так далее. Зрение. А получается, что с точки зрения сознания Кришны Россия боль. Hare Bhav. Hare Krishna, Guru Maharaj, can you hear me? Yeah, I can hear you now. The question is, we often hear that Russia has heavy karma. Because Who has heavy karma? Hare Bhav. Yes. Who has heavy karma? Because Russia has a very, can you hear me? Okay. Connection is poor, yeah. Yeah, go. Of course, there are. To political things has happened, and but Krishna consciousness is much more. Much more whispered in Russia than in Europe.
which is much more prosperous from a material point of view. I'm in Europe. It turns out that from the point of view of Krishna consciousness, Russia is more fortunate. It has more piety. Is it so? And in general, is the concept of Sukriti applicable to countries and people or only to individual living beings? Well, you may say Russia has more temple and more devotees, but it's a much bigger country than Europe. It's much bigger, bigger population, more people. And да, вы можете сказать, что в России больше преданных, только больше храмов, да, только потому, что территория этой страны гораздо больше, чем территория Европы. We do see that people in Russia do have some faith in God. They believe in God. И мы видим, что люди в России верят в Бога. So that certainly helps to introduce Krishna consciousness where people are religious minded. И, конечно же, это помогает распространению представлению сознания Кришны, поскольку люди, они направлены, умы людей направлены к Богу. And you ask, some people have Sukriti, do countries also have Sukriti? Yes, well, some countries are certainly, the environment is more pious than others. Да, конечно же, вы спрашиваете, что бывает ли Сукрити у стран, да, не только у людей. Конечно же, и некоторые страны, они более благочестивы, чем другие. Of course, there are some things about Russia which are not very pious, like, you know, one thing is it's very, very cold. In some parts of the country, very, very cold. They don't get much sunlight even. So that's not a sign of piety. That's a sign of demonic nature. И в некоторых частях России очень-очень холодно, и это признак неблагочестия. Это признак демонической природы. Some parts of the country also difficult to produce vegetables because the winter is so cold, the ground becomes very hard, so they cannot grow food properly, cannot produce, grow many vegetables, they have to depend on other countries to import things. И в некоторых частях страны настолько холодно зимой, что очень сложно выращивать какие бы то ни было овощи, и поэтому люди зависят от продуктов, которые импортируются из других стран. So there's some good and some bad there everywhere. То есть повсюду есть что-то хорошее и есть что-то плохое. Some parts of Russia you could say they're more pious, and some parts of Russia they're more demoniac. То есть в какие-то части России они более благочестивы, какие-то более демонические. But generally Russia is certainly has some good advantages, like they have a good education system, and that makes it easier for people to read books, and the Russian people do like to read. И, конечно, ну, конечно же, у России есть некоторые преимущества. Одно из них в том, что в России очень хорошее образование, и люди, таким образом, это образованные люди, они умеют читать книги, и русские любят читать книги. And there are many, many Russian people also are open-minded, they're open to other things, looking for new ways, for new teachings, new knowledge, to try to improve their self and improve their life. И русские, они очень широких взглядах, и они принимают те учения, которые помогают им становиться лучше и сделать их жизнь лучше. But still, you know, devotees in Russia is a very small percentage of the Russian country. Но тем не менее, преданных в России их
все еще мало, то есть это небольшой процент по сравнению со всем населением страны. We're very much a minority move religion. We're what would we say? We could say a counterculture, something different from Russia. Russian culture. Russia has their own church, of course, the Russian Orthodox Church, and that's very well established. Конечно же, тут и свою роль играет русская ортодоксальная церковь. Okay. We do see countries like, you know, like Italy and Ireland, you know, Catholic countries. We find Krishna consciousness to be quite successful. It's quite widespread there. People are generally pious, religious people, and they are open to Krishna consciousness. И, допустим, я могу привести пример таких стран, как Италия или Ирландия. Там люди очень благочестивые, они очень открыты к сознанию Кришны. So, some countries are more demoniac. They don't like religion. They promote atheism. But even in these countries, we also find there are people who are interested and pious and who want Krishna consciousness. И некоторые страны, они полностью атеистичные, они демоничные по своей природе, но даже там мы находим людей, которые заинтересованы в сознании Кришны. We know Krishna is in everyone's heart. Everyone by nature is a Krishna conscious person. But they have to be given the opportunity to hear about Krishna. И мы знаем, что каждый по своей природе является сознающим Кришну. Кришна находится в сердцах каждого, в сердце каждого, но людям нужно помочь, им нужно дать возможность раскрыть это в себе. If the government restrict these things, they don't like the people to hear about Krishna, then that's certainly a very inauspicious situation. Но если правительство ограничивает, ставит какие-то ограничения, то ему не нравится, да, такого рода ситуация, то, конечно же, очень сложно с такой ситуацией справиться. But pure devotees can be very good, and they can help to give the mercy to these people, unfortunate people. Но чистые преданные, они все равно каким-то образом дают милость этим несчастным людям. Okay. Next question. Yes. И следующий вопрос, Елена Матрич, ваш. Харе Кришна. Слышно меня, да? Да, слышно. Ага. Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, пожалуйста, примите мои поклоны. Вот такой вопрос. Вижу, что часто гуны материальной природы сильнее меня, страсть, невежество повелевают. И только если помещаю себя в обществе преданных, то проникает благость. Но не могу каждую минуту быть в обществе преданных, особенно чистых преданных. Сейчас вот у нас в городе Матаджи Мандакини, например, ученица Шрилы Прабхупады гостит. И вот как увеличить свое нахождение с преданными и как, оставаясь одной, все равно быть в благости? Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances. The question is, very often the moods of nature are stronger than me, and passion and ignorance just control myself. And only if I put myself in the company of the devotees, goodness, mode of goodness will rise. But I cannot be in the company, in association with of devotees every minute, especially in association with pure devotees. Now, for example, Mandakini Mataji, Srila Prabhupada's disciple, is in our city. And the question is how to increase our presence with devotees,
and how can and when I'm alone, how to be in the mode of goodness. Yes, well, you have to have proper sadhana. Every morning you have to do proper sadhana. You have to hear and chant. You have to wake up early and put tilak on your body, and you have to chant the holy name. You have to worship Krishna, and you have to hear Srimad Bhagavatam. Для этого у вас каждое утро должна быть садхана, то есть вы должны вставать, принимать омовение, наносить тилаку, поклоняться божествам, читать Шримад Бхагаватам. If you follow this regulated program, you make it get regulated. Wake up early in the morning, take bath, put tilak on your body, dress as a devotee, have mangal arti. You'll see, you will change. И если вы будете регулярно следовать этой программе, вставать рано утром, принимать омовение, наносить тилаки, надевать вайшнавскую одежду, проводить мангаларати, вы увидите, вы изменитесь. So you have to have that determination to do this regular sadhana, morning program, very important. Поэтому у вас должна быть решимость соблюдать эту утреннюю садхану, проводить утреннюю программу. Это очень важно. Are you doing that? Вы это делаете? Вот вы знаете, у меня с этим как раз, ну, как проблема. То есть у меня есть желание это делать, но я не могу делать это каждый день. I have a problem with this. I have a desire to do like this, but I cannot do it every day. Yes, that's a problem. Да, в этом проблема. Why can't you do it every day? А почему вы не можете делать это каждый день? Ну, иногда бывает, поздно ляжешь, иногда бывает, заболеешь. For example, you just go to bed late at night, or sometimes maybe illness or something like that. And you're not ill so much. You're a healthy woman. Ну, вы же здоровая женщина. Вы не так много болеете. You have to get regulated. You have to be determined that you're going to get up early. Вы должны это все отрегулировать, должны преисполниться решимости, должны рано вставать. Even if you don't get up early, you still have to do your sadhana. И даже если вы не встаете рано, вы должны соблюдать свою садхану. You have to take bath, you have to put tilak on your body, you have to chant the holy name, you have to worship Krishna. Вы должны принимать омовение, наносить тилаки на тело, повторять святое имя, поклоняться Кришне. If you don't do these things, then you can't expect to get the result. Если вы этого всего, if you don't do, yeah? If you don't do it, you can't expect. Mm-hmm. You can't. You're definitely going to be influenced by passion and ignorance. То есть, если вы не делаете всего этого, то как же вы можете ожидать результата? Конечно же, вы будете находиться под влиянием раджаса и тамаса. Stay up late at night. Why? Why are you late? Why are you staying up late at night? Why? What are you doing so late at night? You have to be determined that, no, I'm going to sleep early. I want to get up early. I'm going to sleep. И почему вы все-таки продолжаете ложиться поздно по вечерам, да? То есть у вас должна быть решимость вставать рано, вы должны раньше ложиться. So I know it's not very easy in the beginning. That's why, you know, if you could go and stay in the temple, it would be a lot easier. You get trained, you get regulated. You know, if you were to stay in the temple for a couple of years, you'd get ready, get trained up, you'd be regulated.
Да, я знаю, что в самом начале эти вещи сделать достаточно сложно, и для этого можно пожить в храме какие-то пару лет, чтобы отрегулировать все эти моменты. But you were in married life, you had a husband for a while who was not a devotee, and so it didn't help you to get very good regulation. Но вы замужем, и у вас муж, который не следует, который не является преданным, таким образом с регуляцией этих моментов достаточно сложно. Anyway, as you endeavor, Krishna will help you. You have to try a little harder, try a bit more, do a bit more, a bit more, a bit more. Gradually, it will take some time, but gradually you'll get there. You get free of the passion and ignorance. Но если вы прилагаете усилия, то Кришна оценит это, Он будет помогать. То есть если вы стараетесь все больше и больше, то постепенно Господь будет помогать вам, и вы таким образом избавитесь от страсти, от гун страсти невежества. Sometimes you will be sick, I know. We all have these problems. We have a material body. We're going to suffer. Sometimes we get sick. Okay, so we get sick, but you know we have to chant. Да, иногда все мы болеем, у всех у нас материальные тела, и все мы иногда страдаем, но тем не менее, даже в этот период мы должны продолжать воспевать Святое Имя. But if you can get regulated, you'll keep better health. If you have a better lifestyle, for example, you know, you sleep earlier in the night, you wake up early in the morning, and you take bath regularly, it's very healthy. And it will help you to not get sick all the time. Ну, а если вы отрегулируете свою жизнь, например, будете вставать рано, будете ложиться рано, будете принимать омовение по утрам, то это на самом деле будет способствовать вашему здоровью, и вы не будете так часто болеть. Матаджи Татьяна, можно я уточню? Вот Гуру Махарадж сказал почему-то, что я замужем, в общем, я не замужем, вот, и по поводу программы, то есть получается, что если я не смогла встать рано, то я все равно помоюсь, одежда, тилаки, то есть я это все делаю, но вот в плане подъема одинакового, и вот именно, чтобы это было рано утром, у меня не получается. Yes, every day when I just get up, I take a bath, I just put on my tilaks and so on. I do it every day, but the point is that I cannot do it very early in the morning every day. Okay. And one more thing, I'm not married. Yeah, I know you're not married. Да, я знаю, что не замужем. But don't you have a daughter from your marriage? Разве у вас нет дочки? Да, есть. Просто Гуру Махарадж сказал, что я замужем. Ага, ничего. Yeah, she has a daughter. You were married, right? You weren't married, yeah? She was for some time. Yes, she was. То есть вы будете замужем какое-то время, правильно? No, I understand. Of course. Ну да, тоже. You're not living in the temple, so and you have a child, and sometimes there will be things where you can't sleep early, and you need more rest. All right, so sometimes you don't get up so early. Да, я понимаю, что, допустим, вы не живете в храме, у вас ребенок, то есть иногда случаются такие моменты, что вы не можете лечь рано, но вам нужен и утром вам нужен отдых, нужно отдохнуть. Even though you don't get up early, you still have to do the same sadhana. Но даже если вы не встаете рано, вы можете, вы должны делать ту же самую садхану. You still have to chant your rounds. You still have to, you know, worship Krishna. Вы должны продолжать воспевать свои круги и поклоняться Кришне. You may not be so regulated. That's understood. Ну да, то есть это может быть не совсем отрегулировано, но это понятно.
Just try. Just keep trying. Keep trying. Krishna will help you. Просто продолжайте пытаться делать это, и Кришна вам поможет. It's good. I know you're very sincere. You really want to do well. Я знаю, что вы очень искренне, вы действительно пытаетесь все сделать наилучшим образом. So I'm just telling you some things what you need to, you want to try and do in order to improve your bhakti. И то, что я сказала, вы можете попытаться сделать, чтобы улучшить свою бхакти. Хорошо, спасибо большое. Я буду стараться. Thank you very much. I will try to do this. Yeah, I mean this is what bhakti is all about. It's bhakti. It's just this regulation to do these things, to make it part of your daily life. И это и есть бхакти, то есть отрегулировать таким образом свой день, чтобы сделать садхану частью своего дня. Just like we know every day we have to eat, we have to have time to eat, and every day, you know, you're going to comb your hair and you're going to make yourself look nice. You do these things. Например, волосы как-то их красиво укладываете. You say you're going to chant. You're going to chant. Every day you're going to. Would you repeat this? You put Krishna in your daily program. Just like you're programmed to take care of your body, you have to take. Таким же образом поместите Кришну в сделайте его. Это тело. Yeah, I mean, we have to understand we're conditioned souls. We've been in the material world a long time. So it takes some time for us to get over this conditioning. Таким образом, чтобы выбраться из этой обусловленности, необходимо какое-то время. Don't just think only this life. You know, previous lives, what we've been doing in previous lives, we were also conditioned souls. And we had our bad habits. И не думайте только в рамках этой одной жизни. В прошлых жизнях мы тоже были обусловленными душами, и у нас тоже были какие-то плохие привычки. So we do have a lot of conditioning, a lot of, you know, things which have been there in our life for in our heart, been in our affecting our soul for a long time, and we brought these things with us into this life. И все мы обусловлены были достаточно долгое время из жизни в жизни, и мы принесли все эти вещи, которые нас обуславливают в эту жизнь. And in order to get rid of them, it's going to take some time. И чтобы от этого избавиться, для этого необходимо время. Of course, we have to be patient and we have to keep trying. То есть мы должны быть терпеливы и продолжать совершать попытки. So I'm just suggesting to you that if you can somehow be more regular and steady in your sadhana, it will help you to get rid of some of these things from our many, many past lives. То есть я бы вам посоветовал быть стабильной и регулярной в своей садхане. Это позволит вам избавиться от многих вещей, которые и многих грехов, которые вы совершили в прошлых жизнях. You have to have that patience, and you have to have that determination to go on. То есть у вас должно быть терпение и решимость двигаться вперед. So, Rupa Goswami said those three things, you know, very important in everything: enthusiasm, patience and determination.
Рупа Госвами говорит, что во всем важны три вещи: энтузиазм, терпение и enthusiasm, patience, and determination. So you have to work on this to keep yourself going, because you're staying outside the temple, so nobody's there really to help you. Поэтому вы должны продолжать идти по этому пути, поскольку вы одна, живете одна, вы не находитесь в храме и некому вас поддержать в этом смысле. You've got your daughter there also, you have to take care of. У вас еще есть дочка, о которой вы должны заботиться. So yeah, I mean you have to have that enthusiasm, patience, and determination. It's really important for you as a mother, as well as a devotee. То есть все эти вещи, энтузиазм, терпение и решимость, они важны для вас как для матери, как для преданной. But don't become discouraged. Rather keep up your enthusiasm that you found the right path. You're on the right path. You just have to keep going. То есть не разочаровывайтесь, просто продолжайте идти по этому пути. Hare Krishna. Krishna, next question. Yeah. Адайдхарана Прабху, ваш вопрос, пожалуйста. Когда мы поклоняемся домашним божествам утром, то вопрос в том, как не превратить это просто в ритуал, когда просто человек предлагает, когда я предлагаю просто благовоние, цветок, и думаю, что все, моя жизнь на этом достаточно, а чтобы сохранить вот ума настроение садханы. Hare Krishna, dear Guru Maharaj, please accept my obeisances, all glories to Srila Prabhupada. My question is how to keep the mood of my sadhana is real sadhana, but not ritual. Because if I every morning serve my home deities just like Indian priest, so I offer incense stick and flower and that's all, and I think that's my life is this is of perfection of my life, so it's not full, I mean sadhana. How to keep the proper mood of sadhana, just not ritual. Thank you. Well, the rituals are done without devotion, so the proper mood is to keep your devotion, keep your love and appreciate love and hankering for the service of Lord Krishna. And we should feel that whatever we're doing is not really adequate, that we should be worshipping, we should be doing much more. И ритуалы совершаются без преданности, а мы должны сохранять эту любовь и страстное желание к преданному служению. То есть мы должны понимать, что мы не делаем всего того, что могли бы сделать, что мы можем делать больше. But we should think Krishna is very kind, that although I'm not offering very much, he's kindly accepting my offering. Но мы должны думать о том, что Кришна, он очень добрый. Если я даже не предлагаю чего-то очень много, он все равно принимает эти подношения по своей доброте. So there has to be the prayerful mood in the heart that while you're offering to the Lord, we have to pray to Him as a person, that though I'm fallen and unqualified, I brought these things for you, this incense, this flower, I'm offering them to you, please kindly accept them. То есть мы должны сохранять это молитвенное настроение в себе, когда обращаемся к Кришне. То есть мы должны обращаться к Нему с молитвой. Я
падший, неквалифицированный, но я предлагаю тебе эти благовония, эти цветы, пожалуйста, прими их. We should always understand we're not simply worshiping a deity. The Lord is actually there personally in the deity form. He's come in the deity form. And we should feel his association. То есть мы должны понимать, что это не просто божества. Мы должны понимать, что Господь входит в форму этих божеств, и таким образом мы с ним общаемся. So like that, the mood, prayerful mood, very important. То есть здесь важно молитвенное настроение. Okay. Thank you so much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Next question. Yes. Валентина Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, собравшиеся преданные, примите мой поклон, пожалуйста. Вся слава Шри Прабхупаде. У меня вопрос, конечно, это тоже такой. А если утренняя садхана, она включает в себя только омовение, тилака, джапа, большая часть, как успел, и лекция класса Шримад Бхагаватам с храма онлайн, а дальше карма-йога, а мангаларати только по выходным, чтение книг Прабхупады в течение дня в кругу преданных онлайн. Собираемся к Адхой. Такой стандарт поможет мне развить любовь к Кришне? Но если быть искренним до конца, то, конечно, джапа иногда не всегда большая часть. Все дело в ранних подъемах. Как это вот сделать, внести в свою жизнь стабильность? Хари Кришна. Хари Кришна, Гуру Махарадж. And dear devotees, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. The question is, if the morning sadhana it includes only taking baths, putting tilaks, japa, maybe most of its part, and sometimes it's not the most part because of it depends on early, if I get up early or not, and then japa, and then lecture, a class of Srimad Bhagavatam, online with devotees, and then karma yoga, and mangalarati only on weekends, and reading of Srila Prabhupada's books during a day with the devotees online. Such a standard will such a standard help me to develop love for Krishna and how to make all these things stable in my life? Yes, definitely these things will help you to develop love for Krishna. Конечно, все эти вещи помогут развить вам любовь к Кришне. Just beginning to hear the Srimad Bhagavatam is a sign you're already developing some love for Krishna. И то, что вы слушаете Шримад Бхагаватам, это значит, это признак того, что вы уже развили какую-то любовь к Кришне. So how to develop these things, how to make these things stable in your life? You have to develop taste for these activities. И как же сделать все эти вещи стабильными в вашей жизни? Для этого нужно развить вкус ко всему этому. You have to understand Lord Krishna is there as a person. And you're his servant, you have a relationship with him, and he's waiting for you to come to serve him. И вы должны понимать, что Господь Кришна — это личность, а вы ему служите, и он ждет, когда вы придете, когда вы придете к нему. Just like if you're a mother and you have a child, then naturally you'll think about your child, you'll wake up your child, and you take care of your child, and you want to see your child clean, washed, and dressed nicely, and you cook food for your child. And so you can think of Krishna in the similar manner. То есть, вот, например, вы мать, и вы всегда думаете о том, как разбудить своего ребенка, как умыть своего ребенка, как сделать его чистым, в конце концов, как его накормить и так далее. Вот в той же манере думайте о Кришне.
So that's the main idea. You just have to understand Krishna is there with you as a person. Это основная идея. То есть вы должны понимать, что Кришна рядом с вами, и это личность. And Krishna needs your service. He's ready to take your service, whatever service you offer to him, he's ready to accept. И Кришне Кришна нуждается в вашем служении, и все, что вы готовы ему дать, он готов принять. So you have to continue. You have to continue. Yes. Да, Матаджа. Что вы хотели сказать? Если вот ты понимаешь, что все это важно, ну все эти действия важны, и утренний подъем, и кормить, вот как ребенка, да, и кормить, и заниматься, и что-то делать для него. Как вот джапу сделать, ну вот вкус появился к джапе. То есть у меня получается, что остаток джапы, там, например, 6-8 кругов, я просто вставляю в течение дня, ну невнимательно. Вот как улучшить воспевание Hare Krishna? Yes, I understand that. I should think about Krishna, just how to cook for him, how to feed him and so on, but the main point for me is japa. So in the morning I read my rounds, some of them, and during the day I just read another part of it, 6 or 8 rounds. So all of them are very I do it very unconsciously. So how to make my japa better? Well, more chanting. Do more chanting will help you to improve. То есть повторение большего количества кругов, оно позволит вам улучшить эту тему. And chant so louder, so you can hear the chanting. И повторяйте громко таким образом, чтобы вы могли слышать свое воспевание. It's also good to chant in the association of other devotees. Также хорошо повторять в кругу других преданных. If you can go to a place where other devotees are chanting, and you spend time chanting when they're chanting, can be very good. И если у вас есть возможность пойти в то место, где воспевают преданные, и повторять вместе с ними, это будет очень хорошо. It's also very good to take part in Sankirtan. Join the Sankirtan party. It will help you to develop more taste for chanting the holy name. И принять участие в Санкиртане также поможет вам более внимательно читать Святое Имя. Okay. Yes. И есть ли еще вопросы, дорогие преданные? Yes, next question. No more questions in the chat. Okay. No more questions? Yeah. Okay, so we finish here today. Итак, сегодня мы здесь остановимся. So we thank all of the devotees for participation. Спасибо всем, дорогие преданные, за участие. We hope you have a nice week. Надеюсь, что у вас будет хорошая неделя. Please take care and stay healthy. Пожалуйста, заботьтесь о себе, о своем здоровье. Stay alive. Physically and spiritually. И, пожалуйста, будьте живы физически и духовно. Шрила Прабхупада ки джай. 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 Гур Бхакти Вринда ки. Джай. Харе Кришна.